Отже, відносини між петика візити міським головою Кримучука Олегом Бабаєвим раптом погіршили майже два роки тому. Ми зараз не будемо ретельно вдаватися до того, що стало відправною точкою у цьому конфлікті, але лише зауважимо, що тут йдеться лише про виключно бізнесові бізнесові мотиви власників приватної телекомпанії візит родини Мельників. Отже, спочатку сам міський голова. Зник із програм із телеканалу із інформаційних, із інформаційних програм. програм на телеканалі. Візит його так би мовити, демонстративно не показували в інформаційних програмах. Потім долю мера повторили і усі представники міської влади за невеликим винятком. Тональність інформації ж про дії міської влади і особисто Олега Бабаєва перейшли у розряд агресивної критики і часто безналежних підстав. Врешті сам Олег Бабаєв не втримав емоцій. Я зараз е, хочу попросити наших редакторів е, показати невелику підбірку, підбірку відеоматеріалів, щоб освіжити усім нам е, пам'ять. Будь ласка. Сімсот сорок п'ять ветеранів інвалідів роблять останні спроби дізнатися, чи ж не прокинулася бува совість у нашої міської влади. Може, після параду їх прийняло, та ні, совісті як не було, так і немає. Але ж наша влада нині то схоже театр одного актора. Наш город любить своїх ветеранів, і ми всі з вами знаємо і чтим тот подвіг, який сделали для нас. А може дарма ми таки обрали молоду команду до влади. Бо поки вони були депутатами, нардепами та кандидатами, користі від них було куди більше. Одна з наших журналістських версій молодій команді просто ніколи займатися питаннями господарчими. Бо в команді цій загалом бізнесмени і юристи. А відтак займаються вони своїми звичними справами. Роблять гроші зі свого бізнес проєкту під назвою Кримон Оркестр! Прощання славянки! І навіщо меру такий слухняно-кишеньковий корпус депутатів-погоджувальників теж зрозуміли. Натомість 60 наших дужих місцевих обранців, і це наші кращі з кращих. Мовчки схилили голови перед людиною на прізвище Бабаєв. Ви пам'ятаєте казку Чуковського Тараканіща? Там, де від грізної, але усе ж таки комашки крокодили в крапіу забіліся, і в канаві слони схоронілися. Місцева влада не в змозі досягти того успіху, якого досягла приватна телерадіокомпанія. Візит я вважаю, що всі спроби мера міста Олега Бабаєва заволодіти візитом. Перш за все вказує на його неуспішність та слабкість не тільки як очільника міста, але й як просто чоловіка. Якщо вам ще не все фіолетово, підтримайте нас у нашій боротьбі. Ви прикрашаєте производити дерьмо у своїх ізданнях. І цим дерьмом слишиш Юко? потом кидать с экранов телевизоров каждого кременчужанина. Вы этим дерьмом захлебнетесь. И если ваша безмозглая начальница и ее подкаблучник там, вам дают команду производить это дерьмо, то, поверьте, это дерьмо вас захлестнет. Курил, я тебя персонально предупреждаю. И сейчас, говорю, и сейчас говорю о той вот мадам, которая сидит там, прячется за этим. Да поднимитесь, что вы там? Поднимитесь, Евко. Я же не в школе, что это за... Так поднимитесь, к вам обращаются. Что вы в школе? Я говорю, вы дерьмо прекратите э, производить и кидать ветеранов, кременчужан. Что вы делаете, что вы творите? Я этот сюжет видела, Я -то... говорю еще раз, я сейчас просят. не об этом говорю, я вас ни о чем не это спрашиваю. Вы передайте своим хозяевам, присядьте, спасибо большое. Так. Передайте своим хозяевам, да, что это дерьмо вас и захлестнет. Я еще раз хочу на этом остановиться. Потому что это безобразие, это оскорбление памяти тех людей, которые не пришли с войны. Тех людей, которые сегодня доживают последние дни. И вы на этом играетесь. В телеграфе тоже тут две акулы, одна всплывет там, укусит и обратно на дно ложится. Я не даю оценку работе прессы. Вы можете писать все, что вы хотите. Но вы думаете, есть какая-то мораль в этой э, всей истории. Мораль, которая позволяет нам как-то жить и строить нашу жизнь, воспитывать наших детей. А вы безморальные люди. У вас этой морали не было и никогда не будет. Вы, вам ветеран рассказывает один, вам второй ветеран рассказывает. Вам рассказывают то, что говорят люди. Вы находите людей старых, заводите их в тупик, берете у них интервью, пишите какую-то гадость, комментируя со своими э, этими понятиями. Потом рассказываете о том, что, оказывается, парада не было или парад был плохой, лучше бы раздали деньги. Вам сказали, э, что сделать. Вы скажите, что у нас чем у нас занимается, какие, какой благотворительностью телекомпания визит? От стісті ветеранам всім бесплатно кабельне телевидение. Станете ви комунальними, буде, буде у вас бесплатно. Скоро станете. Ось таким неприємним чином все це виглядало, але ще маю сказати, що при цьому міська влада на тлі цього всього конфлікту почала процес повернення в комунальну власність телекомпанії візит. Почалися судові процеси, було арештовано майно. Зокрема, було накладено арешт на майно, а 100% корпоративних прав рішенням сесії міської ради було передано комунальному підприємству «Кременчуцька телерадіокомпанія. Також було скасовано і державну реєстрацію приватної телекомпанії візит. А замість цього було поновлено реєстрації мале колективне підприємство Візит, директором якого була призначена я Ірина Кожарська. Власне, мене часто саме запитують Ірина, а що ж там, а як там, а як там справи? Але я не можу їм дати жодної чіткої відповіді, бо сама цього не знаю. Тому хочу представити нам гостя Олександра Гаврилова, юрист, який проводив супровід, Супровід представляв інтереси. Ну, я представляв інтереси колективного підприємства Електрон. З нього, мабуть, все і почалося, з цього підприємства, тому що вона обратилася в місцевий совет. В едином реестре а, мы нашли судебное решение, по которому а, поняли всю историю. Да, вообще история самого визита, она затрагивает достаточно длительный период. И, наверное, на этот разговор надо было потратить часы времени, для того, чтобы полностью объяснить, ну, а кто, сколько а кто времени а есть. А кто А кто? уже ведомых? То есть Парамих вот. уже у тебя исправил? Ну, на сегодняшний момент есть решение суда а, апелляционного, которое, по сути, вступило в силу, но... Выполнение данного решения пока приостановлено. О чем э, решение суда? Саша? Э, решение суда о том, чтобы вернуть э, частное предприятие, отменить его регистрацию, перерегистрацию и вернуть э, форму собственности малого коллективного предприятия и зафиксировать, что собственником и единым учредителем малого коллективного предприятия является на день вынесения суда решение территориальная громада, uh -huh. вот. то есть, ну, по сути, город, да, в лице органов власти, которые уже дальше данные права передали в управление коммунальному предприятию. Вот, поэтому, собственно, вот решение суда. Но выполнение данного решения было приостановлено, и на сегодняшний день данное дело рассматривается в высшем специализированном суде. Да, далі ще может бути, звісно, Верховний суд, Європейський суд. но в цілому, как бы всі ждут рішення вищого спеціалізованого суда. Uh -huh. yeah. Ну, а як, ну як на твою думку, як можуть далі розвиватися ці події? Взагалі, є якісь спілкування між е, е, Олександром Олексійовичем і міською владою? Я, до речі, маю сказати, що ми запрошували Олександра Олексійовича сьогодні до нашого ефіру, але він категорично відмовився, тому... Скажем так, будем это обговорювать без него. Были какие-то контакты, возможно, какая-то мировая угода? Ну, в силу того, что я на сегодняшний день продолжаю быть ликвидатором э, компании ⁇ Электрон ⁇ которую не закрыли в свое время до конца, то хочу сказать, что принимаю участие практически во всех судебных заседаниях, которые проходят э, и э, организованы. Я хочу сказать, что от местного совета, да, по сути, ну, от предприятия коммунального. Подано два иска в суд, а с противоположной стороны подано, ну понятно, семь или шесть исков, надо точно читать, я сейчас точное количество названий. И исходя из тех э, судебных направлений, которые выбирают оппоненты, то я так понимаю, что диалога нет, да, вот на сегодняшний момент с предприятия визит, э, я это так в кавычках хочу сказать, выведены все активы задними числами что якобы до ареста была создана харьковская структура, и все имущество было выведено туда. Но выведено за какие деньги и как, это сейчас разбирается Харьковский суд, они туда подали, разбирается Полтавский суд, при этом там не привлекался город, узнали это из реестра чисто случайно, что там дело слушается о признании права собственности. Ну, такие хитрости юридические, мы их так называем, пытаемся их выявлять смотреть реестры, что-то удается, что-то, наверное, нет. Uh -huh. Но исходя из тех процессов, которые существуют, то ну, диалога я понимаю, что ну, не существует, его нет. Будет он, не будет, это непонятно. Но с учетом того, что имущество выводилось, ну, для примера вам скажу, что а, помещение по бульвару Пушкину, Пушкина, там, где сейчас находится был офис программы ⁇ Плюс ⁇ вот, uh -huh. оно принадлежит компании ⁇ Визит ⁇ на сегодняшний день МКП визит, да, которая Малому, принадлежит Малому, городу. Да, да. да, вот это Малому. помещение а, по документам подписаны акты им приема передачи, Если я не ошибаюсь, 800 квадрат в центре выведено там за 10 тысяч гривен. Куда выведено? Есть... На Харьковскую структуру, где. Ну, Харьковская структура это какая-то, я не знаю, офшорная фирма. Не, в Харьковскую структуру а, учредителем стало. Жена Александра Алексеевича, которая внесла за 60 тысяч гривен полностью всю вышку, которая миллионы, наверное, стоит, внесла туда, стала собственницей 60 процентов. За 39 тысяч гривен выведены Всего лишь. Всего. все активы визита, сети, машины, все объекты визита выведены туда. И 1% получил какой-то харьковский человек вот кто он мы не знаю да вот фамилия его я не помню какая надо смотреть по уставным документам ну это в принципе не важно потому что неизвестно кто это человек ну явно что имущество выводится выполнять решение никто не собирается ну логично да решение приостановлено верховным судом высшим специализированным какой смысл его выполнять вот поэтому сейчас все смотрят как разрешится данный процесс в высшем специализированном суде хорошо Саш но вот у нас же есть информация о том что 50% процентов вышки, да, телевизионные вышки, они все-таки принадлежат городу, да? Да, у ПДМ а вот их передал. Да. На сегодняшний день известно ли тебе, удалось ли комиссии попасть на территорию, чтобы провести инвентаризацию, чтобы провести инвентаризацию оборудования? Нет. Комиссия выходила, ее не пустили, ну, поэтому на сегодняшний момент на эту вышку наложен арест в суде. Апелляция это решение оставила в силе. Uh -huh. И на сегодняшний момент дело рассматривается в автозаводском районном суде о том, чтобы на коммунальное предприятие признать право собственности на половину вышки. Uh -huh. А вторая же половина вышки логично находится у МКП-визит, ну, вот, у предприятия. Поэтому в любом случае город владеет 50% вышки uh -huh. и все, что с ней связано. Ну, он же уже владеет, получается, продолжительное время, да, уже больше чем полгода. Ну да, ну прав ну, своих то реализовать. Есть, получается, не может. если, ну, я вот не юрист, но если рассуждать э, с точки зрения логики, э, те деньги-то, то те деньги, тот, ту прибыль, которую на сегодняшний день получают или компании визита от эксплуатации вышки, да, они получают по, по, по крайней мере, 50% это незаконное да, получение. Ну, история давняя. И на самом деле, даже у ПДМН, вложив туда по ценам 98 -го года, ну если перевести, да, это было два, там это зафиксировано в судах, там, по-моему, больше 2 миллионов э, гривен, да, если по курсу смотреть, то это больше миллиона долларов. То есть там миллион 300 долларов ОПДМН вложил в строительство данного объекта. Не знаю, нигде информация не, приход... не проходит о том, сколько денег вложил э, визит в строительство вышки. Появились в девятом году... Договора на покраску этой вышки на 900 тысяч. Ну, не знаю, насколько они имеют право на жизнь, но они как бы прошли эти договора. И, собственно, вот вклад визита. Если судить из пропорций, то долю можно тут посчитать. 900 тысяч и 2,5 миллиона. Но у ПДМН за все это время не получил ни копейки денег от использования данного объекта. Хотя всем известно в городе и операторам, что туда сходятся все кабеля. Оттуда выходит весь все телевидение. И если бы не вышка, то ну, не было бы кабельного телевидения в городе. Туда сходится ну, полностью да, весь да, трафик. Да. И как бы об этом знают все операторы, все как бы, и интернет туда сходится. Ну, что-то там, там такой центр, сердце получается данной компании на вышке. И поменять это практически невозможно. Вот и ну на сегодняшний момент ну вот, ситуация. А, ну вот ты сказал о том, что у ПДМН не получил никакого. Мало пал... того он еще платил. А почему деньги? они не обращаются в суд? Почему они не ведут никаких действий а, со своей я стороны? Я не знаю этого. Не, но ну, они же передали городу. Сейчас от, как бы дали эту проблему городу. Занимайтесь сами, взыскивайте деньги. А ну, они ни на что ну, не претендуют. Уже, да, а? они передали и права, и обязательства, все, что касается вышки, вот со всеми правами. И вот город. В том числе, я думаю, будет реализовывать свое право на получение той прибыли, которую они не получили, начиная с 1999 года. Вот ее надо посчитать. И по мнению э, города, э, данная сумма составляет все доходы визита за период ну, в указанной пропорции, да? потому что не было бы вышки. То ну, не было бы визита, не было бы, как бы получения доходов от населения бонплаты, да? ну не было бы телеканала как такового, не было бы приема, туда сходятся все кабеля. Ну, то мы есть... не будем оспаривать, конечно, ну, в общем, это, вклад это, самого Александра это, Алексеевича персп... в развитие телевидения да. в Кремечении. Это, это перспектива судебная. Да. Это суды, это. Ну, все должно быть в правовом поле. Вот. Ну, Поэтому, как бы. Я понимаю, что ты не гадалка, в общем-то, ты уже коснулся этого, но тем не менее, вот как юрист который может выступать провизором с определенной точки зрения. Как ты считаешь, какие перспективы этого дела? То есть это все успокоится, все успокоится, сердце и все остановится? Или, или все-таки будет какая-то телевизионная революция в Кременчуге? Как ты считаешь? Если ну, идеалистически подходить к этому процессу, то, конечно, идеально думать. Вот классно было бы, если было бы предприятие с двухмиллионной ну, прибылью, наверное, назвать нельзя, все-таки там есть доходы. Ну, математика простая, да, 50 тысяч абонентов, каждый платит в среднем по 30 гривен, там, несложными математическими подсчетами, полтора миллиона, да, плюс доходы от вышки. Как бы мы их поднимали, поскольку МКП «Визит», там, по-моему, составляет 300 или 400 тысяч от вышки доходов, там, «Киевстар», «МТС», «Связи», да, то есть предприятие с доходной частью 2 миллиона, то мне кажется, если журналисты имели бы возможность такого финансирования не за счет бюджета, да, а за счет коммерческой структуры, имели бы от этого возможность вкладывать, развиваться, ну это было бы, наверное, интересно. Но насколько это реально? Ну, в принципе... В нынешний момент, наверное, все реально, да, вот настолько все поменялось за последний год. Ну да, несколько месяцев назад мы не могли себе представить, да, да что Россия попадет на Украину. Да. Поэтому говорить о том, что это нереально, с точки зрения, там, мы живем в правовом поле, постоянно пытаемся, законы читаем, все смотрим и анализируем, то, ну, с точки зрения, ну, все реально, сейчас время такое. Спасибо, Саша, что... что ты нашел возможность прийти к нам в эфир. Я напомню, что в нашей студии был Александр Гаврилов, юрист, который представляет сторону міської власти у судовых заседаниях.